все равно оставались самые важные вопросы без ответа. За неделю до смерти Тейлор обращалась в полицию, делилась с друзьями страхом. Ее отношения показывали явные признаки высокого риска, волатильность и контролирующее поведение, но ничто не запустило немедленных юридических действий. В ретроспективе многие упущенные сигналы могли бы спровоцировать вмешательство гораздо раньше. Звонок 911 7 апреля, пропущенные встречи, внезапная тишина. По отдельности не включали тревогу, но вместе формировали узор, ставший очевидным только после того, как стало слишком поздно. Дело Тейлор не уникально. По всей Америке правовая система часто подводит, когда дело касается защиты женщин в абьюзивных отношениях. Без видимых травм или формальных жалоб многие случаи считают некриминальными, даже когда признаки опасности есть. Дело Тейлор стало одной из многих трагических примеров, где ранние предупреждающие сигналы не хватило для запуска юридической защиты. В неделю после приговора многочисленные местные организации по предотвращению домашнего насилия использовали ее историю для повышения осведомленности. Ее хронология, цифровая тишина, внезапная изоляция, недокументированный страх вошла в учебные материалы и семинары. Ее имя появилось на листовках, руководствах по ресурсам и тихих презентациях в школьных спортзалах, как урок и предупреждение. Семья и друзья провели частный мемориал дома. Не было речей или официальных заявлений. В тихий момент мама Тейлор сказала репортеру, она все время пыталась уйти, просто не успела далеко. С этим суд официально закрыл дело об убийстве и внес в реестр. Соглашение о признании записано в публичном досье, подтвердив, что Кевин Уэр отсидит минимум 25 лет до права на условно-досрочное. Возможность только когда ему будет далеко за 70. За дни до исчезновения Тейлор написала черновик имейл с темой «На случай, если нужно знать». Никогда не отправила. Осталась только одна неудаленная строка. Я не просто пропала с радаров. Под ней второе предложение висело, как шепот в темноте. Меня толкнули. Система, наконец, услышала, но было слишком поздно. Если вам показалось дело увлекательным, не забудьте поставить лайк видео и подписаться на канал. Мы выкладываем видео о криминальных делах каждую ночь. До следующего раза оставайтесь бдительными, оставайтесь внимательными. Это требовало большего, чем доказательства. Требовалась coherent, доказуемая хронология, цепь событий, рассказывающая историю, которую Тейлор не могла рассказать. Было узкое окно меньше 12 часов. На основе свидетельств, мобильных данных и криминалистических находок следователи определили, Тейлор видели последний раз на вечеринке в ее доме ночью 25 апреля 2021 года, примерно в 23 часа 45 минут. Между этим временем и примерно 6 часов 15 минут утра следующего дня, вероятно, произошли несколько критических событий. Ее смерть, попытка уборки, сжигание останков и их сброс. Работая назад от финального пинга телефона подозреваемого, следователи выявили краткую остановку в удаленной части северного округа Хайдис, то же место, где позже нашли останки Тейлор. Присутствие телефона на месте чуть больше 20 минут указывало на поспешный сброс, а не предумышленное захоронение или методичное сокрытие. Обратно в доме на Стауэрнбрук-Лейн криминалисты уже выявили микроскопические следы крови затирки душа, хотя видимых луж или брызг не было. Присутствие белков крови в глубоких трещинах сильно указывало, что ванна использовалась для обработки биологического материала. Химический анализ показал высокую концентрацию окислителя, скорее всего отбеливателя, примененного через 24-48 часов после исчезновения Тейлор. Дополнительные проверки сантехники выявили нерегулярные отложения, соответствующие сбросу органических отходов через сливы. Пробы ила из ловушек под раковиной и душем в ванной выявили фрагменты тканей, слишком деградированные для ДНК-теста, но соответствующие разложившемуся органическому материалу. Следователи заключили, эти находки, вероятно, указывают на уборку и обработку человеческих останков после смерти.
По коридору от ванной к задней двери видимой крови или следов волочения не нашли, но тестирование выявило слабую сигнатуру гемоглобина под клаки ковра под поверхностью. Консультирующийся судебный патолог сказал офису прокурора, если жертва умерла или стала недееспособной в ванной, самый быстрый путь к утилизации тела – через коридор и заднюю дверь. Пробы почвы из заднего двора поддерживали эту теорию. Они выявили лингеринг признаки воздействия огня, включая пайл и фосфат кальция, побочные продукты горения органики. Те же соединения нашли в удаленной канаве, где восстановили останки Тейлор, хотя пробы не удалось напрямую сопоставить с фрагментами костей. Следователи верили, начальная попытка уничтожить доказательства началась во дворе, но, вероятно, была брошена, возможно, из-за запаха, плохой видимости или ограничений по времени. Эта теория привела к более глубокому изучению цифровой активности подозреваемого. Метаданные удаленных файлов на его втором мобильном устройстве выявили коммуникационную активность между 3 часа 15 минут и 5 часов утра 26 апреля. Аналитики идентифицировали, что подозреваемый обменивался зашифрованными сообщениями с известным соучастником, человеком с документированной криминальной историей и прямыми связями с кругом подозреваемого. Метки времени на зашифрованных сообщениях показали скоординированный обмен, но после 5 часов 4 минут утра коммуникация резко остановилась. Больше текстов не отправляли, и вскоре после телефон подозреваемого вышел офлайн. Судебный антрополог изучил состояние останков Тейлор для помощи реконструкции событий. Хотя некоторые кости полностью кальцинированы, другие показали мало или никакого термического повреждения. Отсутствие тепловых трещин на суставных поверхностях указывало на неровное открытое горение, соответствующее поспешно разведенному костру во дворе, а не контролируемому высокотемпературному сжиганию. Это поддерживало теорию, что попытка утилизации была импровизированной и неполной, согласуясь с доказательствами в доме. Для финализации хронологии прокурора обратились к поведенческому анализу. Следователи отметили, подозреваемый никогда не звонил 911, никогда не сообщил о пропаже Тейлор, игнорировал повторные звонки и тексты от ее семьи и друзей последующие дни. Одна тонкая, но значимая деталь пришла от камеры безопасности соседа. Слабый звук хлопка дверцы машины и отъезд автомобиля из района точно в 6 часов 5 минут утра. То же окно, в котором телефон подозреваемого начал маршрут к месту сброса. Был только аудио, без видео. Звук закрытия дверцы и отъезда совпал точно с первым пингом телефона подозреваемого недалеко от канавы через минуты. Финальная реконструкция дела пришла от наложения разных форм доказательств: пространственного движения, химических остатков, деградированных биологических следов и цифровых метаданных. Хотя не было одного определяющего момента, цепь событий была неоспоримой. Конфронтация, насилие, уборка, неудачное сокрытие и окончательный сброс. Теория не нуждалась в ясном мотиве. Ей требовалось только доказательство возможности, доступа, сокрытия и контроля. Все это присутствовало. Эмоциональное напряжение было реальным. Задержка сообщения о пропаже Тейлор закрыла жизненно важные окна для сбора доказательств. Но, несмотря на это, фрагментированные подсказки, когда выстроены, сформировали кохерентный нарратив, предполагающий преступление, сокрытие и сброс, все в одном преднамеренном цикле. Пожар в поле не был началом. Это был финальный акт, предназначенный стереть все до него. Это был финальный акт истории, начавшийся за закрытой дверью ванной. Дело официально завершилось 28 апреля 2023 года, почти через 2 года после того, как Тейлор по маске исчезла из дома Спринг, Техас. Не было вердикта присяжных. Вместо этого закончилось соглашением о признании вины. Кевин-младший, бывший тайт-энд НФЛ и последний известный человек, видевший ее живой, признал вину в суде округа Харрис по обвинениям в убийстве и подделке человеческого трупа. Судья приговорил его к 30 годам в штатной тюрьме. Суда не было. Никто не давал показаний. Только документы, потом тишина. Решение не идти на суд не приняли легко.
Несмотря на вес косвенных и криминалистических доказательств, обвинение все еще не имело подтвержденной причины смерти. Не нашли оружия, не записали признания, никто не видел убийства лично. Однако цифровой след, криминалистические доказательства и поведение после преступления нарисовали полную и осуждающую картину. Столкнувшись с риском провала суда или долгих апелляций из-за отсутствия подтвержденной причины смерти, прокуроры выбрали сделку о признании, гарантирующую осуждение. В рамках соглашения команда защиты Уэра отказалась от всех прав на апелляцию и получила параллельное отбывание срока. В обмен суд получил формальное признание вины. Само вынесение приговора было кратким. Семья Тейлор присутствовала, но молчала, отказалась от заявления жертвы. Офис шерифа округа Хайлис официально закрыл дело после судебных процедур. Позже, в тот день осуждения, приговор объявили в коротком пресс-релизе. Дальнейших деталей не выпустили. Для следователей, работавших над делом больше 1,5 лет, исход не было закрытие. Это было о фактах, не об эмоциях. Хотя точных GPS-координат не было, триангуляция вышек сузила место до радиуса 2 километра, достаточно близко, чтобы охватить канаву. Но не только обнаружение останков Тейлор изменило ход дела. Это было слияние двух ключевых мест – дома, тщательно очищенного химикатами, и удаленного места, где нашли обожженные человеческие останки. Оба связаны перемещением сотовых телефонов между ними, отсутствием алиби и противоречивыми свидетельствами. Как суммировал один детектив, мы не получили признания. Мы раскрыли инфраструктуру действий по сокрытию преступления, о котором никто не сообщил. В следующие недели офис окружного прокурора собрал большое жюри. Несмотря на отсутствие оружия убийства, подтвержденной причины смерти или очевидцев, у них было тело, поведение, не поддающееся невиновному объяснению, и криминалистические доказательства, которые слишком хорошо складывались, чтобы игнорировать. Давление на дело быстро нарастало. После официальной идентификации останков Тейлор по маске ее тело вернули семье. По просьбе матери провели частную церемонию. Публично сообщили только через краткий пресс-релиз, подтвердивший идентификацию и переквалификацию дела в убийство. Тихое, заросшее поле, месяцами нетронутое, наконец раскрыло правду. Обнаружение останков Тейлор стало поворотным моментом расследования. Детективы больше не могли полагаться только на поведенческие узоры или косвенные признаки преступления. Теперь у них были неопровержимые физические доказательства смерти. Следующий шаг — доказать, кто ответственен и как это произошло. Следователи выдали повестку на исторические данные локации всех мобильных устройств Кевина Уэра-младшего. Он был бойфрендом Тейлор и последним подтвержденным человеком, видевшим ее живой. Когда данные пришли, они дали высокодетализированную геолокационную хронологию сотнями точек за день исчезновения Тейлор и последующие дни. Узор выделялся четко. С позднего дня 25 апреля до ранних часов 26 апреля телефон Кевина Уэра-младшего оставался неподвижным по адресу Стауэрнбрук-Лейн. Ни движения, ни прерываний. Затем в 6 часов 13 минут утра 26 апреля телефон начал двигаться. Сначала на запад, потом на север. В итоге остановился недалеко от сельской зоны у служебной дороги в неинкорпорированной части округа Хайлис, неофициально входящий город. Это место было всего в 1,1 километра от канавы, где позже нашли останки Тейлор. Телефон пробыл в той зоне 22 минуты, прежде чем вернуться тем же путем. Это был единственный визит в то место за окружающие месяцы. Само по себе данных недостаточно для обвинений. Но без альтернативного объяснения и с остатками горения на доме и месте сброса остановка стала ключевым якорем хронологии обвинения. Следователи повторно допросили свидетелей вечеринки 25 апреля. Некоторые отказались говорить снова, другие повторили предыдущие заявления. Было напряжение. Тейлор явно выглядела расстроенной. Один свидетель вспомнил новое. За закрытой дверью ссора между Тейлор и бойфрендом обострилась. Другой упомянул, что видел владельца дома на следующее утро сразу после восхода, использующим мойку высокого давления на заднем патио.
В то время не казалось необычным, но в свете emerging хронологии теперь считалось частью преднамеренной попытки убрать, возможно, уничтожить доказательства. Примерно в то же время начали появляться информаторы из тюрьмы. Пока Кевин Уэр находился в предварительном заключении по несвязанным обвинениям в наркотиках и оружии, его якобы слышали делающим расплывчатые заявления о том, как избавиться от проблемы и хорошо убрать. Хотя язык не имел прямых ссылок и деталей, несколько заключенных описали похожие фразы. Сами по себе эти заявления не были допустимы как прямые доказательства, но укрепляли общий нарратив предумышленности и сокрытия. К середине 2022 года офис прокурора начал намечать стратегию формального обвинения. Несмотря на отсутствие оружия и убийства, признание или очевидца, совокупный вес цифровых, криминалистических и поведенческих доказательств строил убедительное дело. Большое жюри собралось впервые 26 июля. Прокуроры представили данные сотовых вышек, связывающие Уэра с местом сброса, криминалистический анализ, показывающий совпадение химических и остатков горения между двором и канавой, следовое количество крови Тейлор в доме, несогласованные свидетельства, доказательства уборки после вечеринки и тюремные показания, предполагающие вину. 28 июля большое жюри вернуло обвинительный акт. Одно обвинение в убийстве и одно подделке человеческого трупа. С этим Кевина Уэра сразу перевели из федеральной в штатную тюрьму. В кратком публичном заявлении юридическая команда Уэра отрицала все обвинения, утверждая, что нет прямых доказательств, связывающих его с преступлением, и что дело подпитывается давлением СМИ, а не фактами. Суд выдал запрет на залог, удерживая его заключение, пока дело продвигалось. Одно из самых значимых открытий пришло из зашифрованного мессенджера на втором телефоне подозреваемого. Хотя устройство сбросили до заводских настроек до изъятия полиции, криминалисты смогли восстановить фрагменты удаленных данных из кэш-памяти. Среди восстановленных текстов была одна леденящая строка. «Сделано, как мы планировали». Не было метки времени, видимого получателя, подтвержденного контекста. Но сообщение появилось в памяти телефона примерно в то же время, когда Тейлор пропала, вызывая серьезные подозрения. Хотя следователи не смогли однозначно связать это сообщение с преступлением, оно подано как часть доказательной базы суда. Оставались несколько критических вопросов без ответа. Точная причина смерти Тейлор. Сколько времени тело могло оставаться в доме и помогал ли кто-то еще скрывать. Но к этому моменту фундамент дела был крепким. Один прокурор описал это как сходимость независимых аномалий. Маленькие кусочки, которые по отдельности мало значили, но вместе создавали убедительный нарратив. С обвиняемым, теперь официально обвиненным и ожидающим суда, активные полевые работы остановили. Следователи переключились на подготовку к суду. Семью Тейлор уведомили приватно. Окружной прокурор лично позвонил ее матери. Единственное публичное заявление было простым, но мощным. Мы верим, голос Тейлор слышен даже сейчас. С полученным обвинительным актом расследование вошло в финальную фазу. Реконструкция событий между последним появлением Тейлор и обнаружением ее частично обожженных останков месяцами позже в сельской канаве. Повышенные уровни фосфата кальция также обнаружены в соединении, обычно выделяемые при сжигании костей или тканей. Хотя эти находки не доказывали однозначно, что тело сжигали, они эффективно исключали обычное сжигание мусора. Доказательства сильно указывали, что что-то биологическое сжигали. Однако объем материала не хватило для точного определения происхождения. Не было целых фрагментов костей, тканей или зубов, но время, в сочетании с отсутствием отчетов о сжигании или разрешения от владельца дома, указывало – это необычный костер во дворе. Криминалисты затем обратили внимание на волокна ковра из коридора от ванной к задней двери, отправив их в отдельную лабораторию. Ковер состоял из 2 слоев. Один недавно уложенный, другой старый, скрытый под ним. В пене нижнего слоя были старые волокна с маркерами крови, совпадающими с профилем ДНК Тейлор. Хотя не видно глазу и небольших количествах, этого хватило, чтобы подтвердить ее присутствие и нечто большее.
Нет признаков борьбы, нет оружия, нет луж, отметил один следователь в дополнение. Но чисто так, как люди не чистят. Когда владельца дома допросили снова, его рассказ остался неизменным. Тейлор ушла из дома после ссоры. Не упомянул никакой уборки, никакого объяснения пожару во дворе, никакого разумного оправдания отбеленному душу или сожженным остаткам. Детективы запросили мобильную криминалистическую визуализацию в ванной и во дворе. У сканирования и инфракрасная фотография подтвердили, видимых узоров крови или следов волочения нет. Это само по себе неудивительно. Ключевое слово, которое начали использовать следователи – сдерживание. Если что-то произошло, оно было методично управляемо и скрыто. В этом случае отсутствие физических доказательств стало формой доказательства. Одновременно аналитики изучили немногочисленные записи с камер соседей и улиц. Большинство перезаписано, но одна частная камера через 3 дома поймала краткую вспышку света из заднего двора в ранние часы 26 апреля. Метка времени точно совпала с узором горения в почве. Видео не показало ничего, кроме начальной вспышки, момент зажигания. К этому этапу у следователей было 3 основных доказательства. Ванная с тщательно очищенными поверхностями, но следами подтвержденной крови, задний двор сожженным синтетическим и органическим материалом, коридорный ковер с маркерами крови, связывающими оба места. Хотя еще недостаточно для обвинений, находки значительно прояснили картину. Дело официально передали в отдел убийств. С каждой новой находкой хронология сужалась, а поле для сомнений продолжало сокращаться. Затем 10 декабря 2021 года офис шерифа округа Харрис получил звонок от полевого техника, работавшего с частной бригадой по управлению землей. При расчистке кустов у дренажной канавы за пределами города в северном округе Харрис рабочий заметил фрагменты расплавленной ткани и проволоки, запутанные с тем, что выглядело как частично зарытые обожженные кости животного. Почувствовав неладное, он сразу связался с начальником. Через час начальник обратился в правоохранительные органы. К позднему послеполуденному криминалисты были на месте. Канава была удаленной, заросшей, изолированной, почти невидимой с ближайшей дороги. Примерно в 40 километров от дома на Стауэрн-Брук-Лейн. По прибытии первоначальная визуальная оценка подтвердила подозрение звонящего. Разбросанные останки казались человеческими. Судмедэксперт-антрополог, нанятый округом, возглавил работу по извлечению. Участок показывал явные признаки горения. Останки фрагментированы, хрупкие, частично кальцинированы. Признак интенсивного нагрева. Полных костей не извлекли. Рядом с осколками костей нашли расплавленные молнии, деформированные люверсы, вероятно, от спортивной одежды и почерневшие глазки шнурков у обломков. Пластиковые компоненты деформировались от жара. Немного доказательств, но достаточно. Останки отправили в Институт судебных наук округа Харрис, где судебные одонтологи изучили верхнечелюстную структуру и оставшиеся зубные фрагменты. После 12 дней анализа и сравнения лаборатория подтвердила совпадение. Зубные записи идентифицировали тело как Тейлор по маске. Прошло почти 8 месяцев с исчезновения. Подтверждение сразу изменило масштаб расследования. Теперь официально дело об убийстве. Детективы заново изучили каждое существующее доказательство. Пробы, результаты лабораторий, цифровые записи. С новой срочностью и фокусом. У них также появилось более ясное понимание места утилизации. Хотя удаленное и пересеченное, место извлечения давало тактические преимущества для сокрытия. Скрыто от дороги, без покрытия наблюдения, мягкая почва. Идеальные условия для питания того, что не должно быть найдено. Тело не было глубоко зарыто. Тот, кто оставил его там, либо не имел времени, либо средств вырыть нормальную могилу. Горение выглядело поспешным, незавершенным, неровным. Из-за тяжелого состояния останков патологоанатомы не смогли определить точную причину смерти. Не было следов удушения, осколков пуль, однозначных признаков тупой травмы. Хотя череп был сломан, осталось неясно,
Произошло ли это до или после смерти? Финальный отчет аутопсии дал только осторожную строку. Гомицидное насилие не исключено. Следователи наложили данные о узоре горения из заднего двора на анализ горания с места сброса, но разрыв во времени сделал прямое химическое совпадение невозможным. Вместо этого обратились к программам географического профилирования и записям сотовых вышек за апрель. Нанеся активность на карту по обоим местам, нашли ключевую деталь. Примерно через 12 часов после последнего подтвержденного появления Тейлор пинг сотовой вышки от устройства, связанного с ее бойфрендом, поместил его вблизи удаленного места сброса. Как взрослый, Тейлор имела право уйти в офлайн. В Техасе, как во многих штатах, взрослые могут исчезать добровольно, если нет явных доказательств преступления. Это изменилось, когда следователи изучили видео с нательных камер от вызова 7 апреля. За 18 дней до вечеринки Тейлор кратко появляется на видео. Говорит тихо, стоит напряженно, избегает зрительного контакта с офицерами. Когда один замполит напрямую спрашивает, чувствует ли она себя в безопасности, она делает паузу, тихо кивает, больше ничего не говорит. Она выбрала не подавать заявление. Мужчина, вовлеченный в спор, остался почти за кадром. В ту же ночь дело закрыли. Просматривая видео снова, уже зная об исчезновении, оно приобрело другой вес. То, что казалось мелким домашним разногласием, теперь выглядело упущенным красным флагом. В мае следователи получили ордер на доступ к телефону Тейлор и истории поиска Google. Обнаружили последний зафиксированный поиск 24 апреля, за день до исчезновения. Что взять, если нужно быстро уйти? Запрос напечатан, но не отправлен. Поиски дела остались открытыми. Эта маленькая деталь имела вес. Она намекала, что Тейлор либо готовилась быстро уйти, либо верила, что может понадобиться. Полное отсутствие цифровой активности после исчезновения только усложнило дело. Следователи знали, даже когда взрослые уходят в офлайн, обычно остается какой-то цифровой след. Покупки, запросы такси, пассивные GPS-сигналы. Но Тейлор не оставила ничего. Ее имейл не открывался. Не было попыток сброса пароля, доказательств связи имени с новой SIM-картой. Полная тишина. Один сосед при обходе упомянул странное в дни после вечеринки. Собака Тейлор, обычно в доме, бродила без присмотра по двору. Этот сосед жил на западной стороне Стауэрнбрук-Лейн и подумал, что хозяева просто уехали на выходные. Само по себе мелкая деталь не вызывала подозрений. Но когда все мелкие детали сложили в одну хронологию, нарратив изменился. Проблема в том, что к моменту, когда детективы начали собирать все вместе, ключевые доказательства уже исчезли. Мусор вывезли дважды, записи с единственной ближайшей заправки перезаписаны. История недавних звонков Тейлор показала несколько номеров, теперь отключенных или переприсвоенных. Следователи выдали повестки на всю активность сотовых телефонов в радиусе 500 метров от последнего известного места между 21 час и 3 часа в апреле. Обработка такого объема данных заняла бы недели. В поздней внутренней записке один детектив написал: «Мы не упустили окно. Мы не знали, что окно существует». К июню дело официально переквалифицировали из добровольного исчезновения подозрительные обстоятельства. С переквалификацией привлекли больше ресурсов, связных по убийствам, экспертов-криминалистов, расширенный доступ к цифровым данным наблюдения. Все равно не было физического места преступления, крови, оружия, признания. Была только пропавшая женщина, несогласованные заявления и растущие подозрения, что что-то необратимое уже произошло. К июню 2021 года язык в внутренних записках отражал сдвиг. Дело Тейлор по маске больше не считалось расследованием пропажи. Несмотря на отсутствие тела, теперь официально подозревалось убийство. Этот сдвиг не спровоцировало признание или свидетель. Он пришел от того, чего доказательства не показывали. Первый крупный шаг — повторный визит в дом, где Тейлор видели последний раз.
Хотя дом уже проверяли в начале мая, детективы вернулись для более детального второго поиска. Первичный осмотр был рутинным, визуальный осмотр, согласие на вход, общее наблюдение. Немедленных признаков преступления не нашли, но новые цифровые записи подтвердили. Тейлор не использовала телефон или аккаунты с 25 апреля. В сочетании с нарастающими поведенческими опасениями это побудило офис шерифа разрешить криминалистической команде более целенаправленный осмотр собственности. Цель была точной. Следователи искали химические остатки, ускорители горения, биологические следы или изменения в структуре, несовместимые с обычным износом. Не ждали очевидного. Искали то, что тщательно и полностью стерли. Первый фокус — главное — ванная. Затирка в душе показывала признаки агрессивной чистки. Химические реагенты выявили следы окислителей, соответствующих сильному отбеливателю или аммиачным средствам. Это само по себе не необычно. Многие используют такие продукты. Однако экологические пробы из нижних швов плитки содержали микроскопические остатки органического материала. Позже лабораторный анализ подтвердил присутствие белков в человеческой крови. ДНК совпало с Тейлор. Только следовое количество, невидимые глазу, спрятанные в пористых поверхностях, которые даже отбеливатель не полностью очистил. Этого недостаточно, чтобы однозначно доказать убийство там, но достаточно, чтобы переквалифицировать место как потенциально связанное с преступлением. Подтолкнутый сообщением соседа о маленьком пожаре ночью 25 апреля, следователи провели похожий криминалистический осмотр заднего двора. Сначала казалось ничем не примечательным. Костровые ямы обычно в техасских дворах, уличное сжигание не редкость, но на этот раз имело значение. Собрали пробы почвы из обожженного участка у границы участка для анализа. Несмотря на недавние дожди, растительность в обожженной зоне не полностью восстановилась, что позволило извлечь пробы почвы. Лабораторный анализ выявил полициклические ароматические углеводороды ПАУ, побочные продукты горения органического материала. Более критично, в почве нашли химические маркеры, соответствующие сгоранию синтетических волокон, обычно встречающихся в одежде и тканях дома. За 6 недель до исчезновения друзья, бывшие коллеги и даже дальние родственники заметили тонкие, но устойчивые изменения в ее поведении. Она медленно отвечала на сообщения, отменяла планы на обед без объяснений. Когда отвечала, тон был кратким, отстраненным, неопределенным. Следователи, просматривая сообщения, обнаружили несколько удаленных разговоров, но оставшиеся раскрыло достаточно. Тейлор испытывала сильный стресс дома. Говорила расплывчато, просто стало интенсивно или, может, разберемся. По крайней мере, дважды призналась, что боится, но без деталей. Примечательно, что она никогда не подавала официальную жалобу. Не было охранных ордеров или защитных мер. Однако за месяц до исчезновения, 28 марта, она сделала поздний звонок подруге. Разговор длился меньше 5 минут. Подруга позже вспомнила, что Тейлор шептала и казалась дезориентированной. В этой короткой беседе Тейлор якобы сказала: «Если со мной что-то случится, пожалуйста, запомни это». Не объяснила дальше, звонок быстро закончился. В то время имя Тейлор уже было в системе полиции из-за предыдущего инцидента. 7 апреля офис шерифа округа Хайлс получил звонок о домашнем споре. Записи показывают, что офицеры приехали по тому же адресу Стауэн-Брук-Лейн. На месте нашли словесную перепалку, но видимых травм или доказательств физического насилия не было. Тейлор отказалась выдвигать обвинения и давать письменные заявления. По стандартной процедуре офицеры ушли без дальнейших действий. Отчет подан и заархивирован навсегда. В дни после инцидента присутствие Тейлор на публике заметно сократилось. Раньше она постила в Инстаграм примерно раз в неделю, потом все затихло. На работе появлялась нерегулярно, даже пропустила важное судебное заседание по гражданскому делу. Необычно для человека, которого коллеги описывали как пунктуального и надежного.
Не было одного большого красного флага, но серия тонких признаков складывалась. Позже, изучая имейл и активность телефона, следователи нашли повторяющийся черновик сообщения Gmail. Оно открывалось и редактировалось несколько раз в конце апреля. Тема «На случай, если нужно знать». Внутри выделялась одна строка «Я не просто пропала с радаров». Остальное пусто, кроме финального предложения «Меня толкнули». Цифровые криминалисты не смогли восстановить ранние версии черновика или подтвердить, отправлялось ли оно. Сообщение осталось в аккаунте на момент исчезновения. Не удалено, не передано. Полиция привлекла поведенческих аналитиков для оценки рисков Тейлор. На основе доступных записей, внезапный отход от соцсетей, расплывчатые упоминания страха, растущая изоляция, пропущенные встречи, ее поставили в категорию высокого риска домашнего насилия. Эта оценка пришла только после исчезновения. При опросах друзей вырисовывался постоянный узор. Почти все, даже не знавшие друг друга, давали похожие рассказы. Тейлор выражала беспокойство, но сразу минимизировала или отмахивалась. Она постоянно преуменьшала, нормализовала и переосмысливала свои страхи. Один человек отметил в заявлении, что Тейлор однажды сказала: «Он иногда меня пугает», но засмеялась, настаивая, что просто драматизирует. Примерно за неделю до вечеринки у Тейлор был более откровенный телефонный разговор с бывшей соседкой по комнате. По транскрипту Тейлор призналась, что рассматривает уход, но ей нужно больше времени, чтобы разобраться. Не хотела усугублять, действуя слишком рано. Затем пришла вечеринка. Следователи позже подчеркнули ключевой момент. Многие слышали опасения Тейлор, но ни один из этих сигналов не превратился в конкретные действия. Кроме самой Тейлор, никто по-настоящему не понимал, насколько серьезно все стало. К моменту проверки благополучия она уже пропадала почти 2 недели. Пока следователи копали глубже в личные отношения и цифровую активность, узор стал ясен. Тейлор по маске не просто исчезла. Только после ее ухода люди осознали, что она медленно угасала неделями. Тейлор официально объявили пропавшей более чем через 10 дней после последнего появления. 9 мая 2021 года, в День матери, родители наконец обратились в власти округа Хайрис. После недели неотвеченных звонков и сообщений беспокойство переросло. Тейлор никогда не молчала, но в тот день молчала. Не было сообщений, звонков или даже поста в соцсетях для мамы. Эта тишина побудила первый звонок в местный офис благополучия. По официальному отчету 2 патрульных офицера выехали по указанному адресу Тейлор в Спринг, Техас. Дом был заперт, машина стояла снаружи. Признаков взлома не было. Когда офицеры связались с владельцем дома, им сказали, что Тейлор ушла пешком несколько дней назад и не вернулась. Но когда приезжали за детали, что надето, когда именно ушла, куда направлялась, ответы были расплывчатыми. Визит зарегистрировали как некриминальную проверку благополучия, офицеры уехали. Прошло еще 5 дней, прежде чем офис шерифа округа Хайрис официально ввел имя Тейлор в национальную базу пропавших без вести. Хотя задержка не была незаконной, она сильно затруднила расследование. К моменту, когда власти начали обходить район, чувствительные к времени доказательства, записи с камер соседних домов, бизнесов, дорожных камер уже стерлись. К полудню подразделение по пропавшим повысило приоритет дела, но оно все еще считало стандартным исчезновением взрослого. Эта классификация ограничивала ресурсы. Не было Amber Alert, скоординированного поиска, формальных допросов за пределами близких друзей и семьи. Внутри несколько детективов высказали опасения. У Тейлор не было истории пропаж. Она не была вовлечена в юридические проблемы. Активность в банке полностью остановилась. Телефон Тейлор не использовался с 25 апреля и не подключался к вышкам, что указывало: выключен, поврежден или вместе без сигнала. Это было не просто необычно, это была полная тишина. Тем не менее, пороги процедуры не были преодолены.
Это видео рассказывает о тревожном деле Тейлор Помаски, 29-летней женщины, чье внезапное исчезновение в 2021 году потрясло Техас. То, что начиналось как обычное дело о пропавшем человеке, быстро превратилось в леденящую душу загадку, связанную с бывшим игроком НФЛ. Бурные отношения и трагический финал, которого никто не ожидал. Не было криков о помощи. Соседи ничего необычного не заметили. Не сработала ни одна сигнализация. Только короткий пожар во дворе, который вспыхнул и погас до рассвета. Тейлор Помаски в последний раз видели в ее доме Спринг, Техас, во время скромной вечеринки. Ночь казалась обычной. То, что произошло дальше, разрушило ее семью, тяжело легло на сообщество и тихо запустило одно из самых тщательных расследований убийств в округе Хайи за последние годы. Тейлор несколько месяцев встречалась с Кевином Уэром-младшим, бывшим игроком НФЛ. Соседи отмечали, что пара в основном держалась обособленно. Друзья и родственники чувствовали напряжение. Они видели его, даже если не знали, насколько все стало серьезно. Все произошло в воскресенье, 25 апреля 2021 года. Гости пришли вечером на то, что должно было стать расслабленным вечером с музыкой и напитками. Участники вспоминали моменты смеха, криков и особенно интенсивную ссору между Тейлор и Уэром. Она выглядела явно расстроенной. Один гость отметил, что она казалась очень желающей уйти, но так и не ушла. Другой утверждал, что ее на какое-то время заперли в комнате. К полуночи многие гости уже разошлись. Тейлор больше никто не видел. Ее машина осталась на подъездной дорожке. В доме остались ее вещи, сумочка, телефон и собака, все нетронутое. Никто не позвонил в 911. Заявление о пропаже подали только через неделю. Не крик привлек внимание. Была только тишина. Тексты Тейлор перестали получать ответы. Она перестала звонить маме, чего никогда не пропускала. Прошли дни. Сообщения оставались непрочитанными. К маю родители из другого штата уже обратились в полицию. Прошла неделя без каких-либо вестей о дочери. Первое заявление было простым. 29-летняя женщина исчезла после 25 апреля. Последний раз видели в доме на Стауэрн-Брук-Лейн. Что произошло? Сразу не стало ясно. Офицеры пришли в дом для проверки благополучия. На первый взгляд ничего необычного. Ни крови, ни следов взлома, ни признаков того, что Тейлор собралась и ушла добровольно. Люди не просто исчезают в воздухе весной. Спринг находится к северу от Хьюстона, широкая пригородная зона с скромными кирпичными домами и аккуратными газонами. Обычно тихо в будни, но эта тишина может быть обманчивой. В таких районах люди замечают пропажу, но часто нужно, чтобы кто-то заговорил, чтобы это стало официальным. Сначала полиция предположила, что Тейлор ушла сама. Не только ее физическое благополучие было под вопросом, но несколько человек выразили беспокойство по поводу ее бурных отношений. Следователи изучили предыдущие контакты с полицией, и один инцидент выделился. Всего за неделю до вечеринки поступил звонок о домашнем споре. Она поделилась с подругой, что боится. Официального заявления не подавала. Одна из первых загадок, которая озадачила следователей, полное отсутствие цифровой активности. Ни банковских транзакций, ни пингов сотовых вышек, ни входов в сети, ничего. Словно она полностью вышла из сети. В современном мире такое исчезновение редко бывает случайным. Первоначальная хронология была мутной. Последнее подтвержденное появление между 22 часа 30 минут и полуночью. Никто не помнил, чтобы она выходила из дома. Не было записи о вызовах такси или исходящих звонках. Либо район был слишком темным той ночью, либо камеры соседей не работали. Полиция обошла окрестности. Соседи помнили только крики и громкую музыку. Но одна женщина упомянула неожиданное. Видела дым из заднего двора той ночью. Похоже на маленький костер. Она подумала, что жгут мусор. Раньше никому не говорила.
Простое заявление, но полиция отметила. Когда следователи вернулись в дом, провели второй осмотр. На этот раз применили люминол в ключевых местах. Кухня, коридор, вход во двор. Ничего сразу не выделилось. Не было признаков быстрого кровотечения, луж крови или следов волочения, но что-то все равно казалось не так. Ванная выглядела необычно чистой. Затирка на полу была свежей, отбеленной. При этом не было записи о профессиональной уборке. Вместо того, чтобы развеять подозрения, отсутствие улик только углубило их. Возникло еще больше вопросов. Кто последним говорил с Тейлор? Кто остался после вечеринки? И зачем кто-то тщательно чистил пол в ванной на следующий день после исчезновения гостя? Следователи начали изучать окружение Тейлор. Кто был в доме той ночью, кто ушел рано, у кого есть криминальное прошлое. Как и ожидалось, внимание сосредоточилось на одном человеке, связанном со всеми. С юридической точки зрения дело оставалось о пропавшем человеке. Не было тела, подтвержденного места преступления, свидетелей, объясняющих, что произошло. Только исчезновение молодой женщины в ночь. Пока Тейлор была жива, полиция могла бы распознать весь узор. Но ясность пришла слишком поздно.